Всем привет! А пока мы ждем новогоднего ивента и новогоднего обновления, я решил сделать видеоролик на тему городов в День Р. Возможно, эта рубрика вам зайдет. В этом видео мы будем разбирать подробную информацию о городах. Первое, что стоит сказать, это иконки городов. До глобального обновления текстур это были простые белые метки. Потом это были иконки 3-4-этажных зданий на черном фоне. Дальше было то же самое, но после там высвечивался уровень радиации города. И последние иконки есть и в нынешних версиях. Это три простые иконки в виде деревни, города и более крупного города. Правда, есть два города, которые имеют уникальные иконки. Это Москва и Уфа. На иконке Москвы изображена разрушенная Спасская башня, а на иконке Уфы институт, который облюбовали пчелы. Возле городов есть дополнительные локации. Это убежища, поселения выживших и рейдовые базы бандитов. Убежищ всего в игре 20 штук, поселений выживших 19, включая квестовый степной, и 17 штук рейдовых баз бандитов. Перейдем к отдельным городам. Перед прочтением хочу сказать, что я вычислял население из 1980-х годов. Это было трудно, так как не у всех городов есть своя демография. Подробная по годам. Заполярный, население 22 тысячи человек, расположен в северо-западной части Мурманской области. Дополнительная локация – убежище. Тайник. Одно шампанское, один респиратор, один школьный портфель, один чай и один кофе. Вторая локация, посещаемая нашим игроком. Отсутствует радиационный фон. Основные враги на локациях – крысы. Связан с квестом в поисках истины. Заполярный – это военная база РСФСР, один из крупных городов в Мурманской области, который не подвергся ядерной бомбардировке. Население было уничтожено эпидемией Р-17 и ковровой бомбардировкой. Часть зараженных людей из Заполярного уезжала в Мурманск на поезде, чтобы там найти медицинскую помощь, но они не дождались. Все из них умерли в поезде, и он так и не добрался до Мурманска. Да-да, тот самый поезд, который мы встречаем по пути. Его вырезали как отдельную локацию, и он остался лишь в текстовом квесте. Выживших в городе нет. В своем видеоролике про вырезанные локации я допустил ошибку. Я назвал Киркинесс финским городом, на деле же он норвежский. Прошу прощения за такую ошибку. Киркинесс – это маленький город на границе между СССР и Норвегией. В старых версиях это было второе место, посещаемое нашим игроком. В ней даже не было фиксированных локаций. Это была простая метка. То есть город мы могли облутать так же, как и отдельный дом. Население 2000 человек. Расположение северо-восточная Норвегия. Дополнительных локаций нет. Город был вырезан из игры, и его теперь нельзя найти. Выживших нет. Мурманск. Население 400 тысяч человек. Расположен в Мурманской области. Дополнительные локации убежище. Является административным центром Мурманской области. Соседние города Кола и Гаджиево. Связан с квестом в поисках истины. Вблизи города была сброшена ядерная бомба, поэтому здесь низкий радиационный фон. Большая часть людей была убита ковровой бомбардировкой, эпидемией и радиацией. Из дневника санитара в Мончегорске мы узнаем, что 11 ноября 1984 года Мурманск был подвергнут ядерной бомбардировке. Под воинской частью расположен военный бункер. До 10 февраля 1985 года там жили выжившие военные. Но из-за дефицита припасов и затопления бункера командир приказал двигаться выжившим в другой город. Сам же он умер от пневмонии. Судьба тех выживших военных неизвестна. До версии 662 в Мурманске вместо стройплощадки была школа, тайник, шампанское, кубинская сигара, говяжья консерва, очищающий отвар и 10 патронов ПМ. Информацию о военных мы узнаем из квеста «Мрак и холод». Выжившие военные, их судьба нам неизвестна, возможно, они погибли. Но на данный момент времени выживших нет. Кандалакша. Население 49 тысяч человек. Расположение – южная часть Мурманской области. Есть убежище. Лут из него. Яблочная наливка, пыльная книга, фильтр от противогаза, консервированные овощи и коктейль Молотова. Город был подвергнут ядерной бомбардировке. Это мы узнаем, проявляя фотопленку умершего фотографа.
Проявляя фото, мы также замечаем, что ядерный гриб находится в поле. В старых версиях этот город не был квестовым, и здесь находились только руины. Что намекало на то, что походу НАТО чем-то не понравился этот город. Я серьезно, кроме руин там больше ничего не было. Беломорск. Население 18 тысяч человек. Расположен в южной части Автономной Республики Карелия. Дополнительные локации, убежище и ледокол. Про квест «Ледокол смерти» я говорить не буду, ибо это не тема видеоролика. Город был подвергнут ядерной бомбардировке. Лут из тайника, шампанское 5 штук, лом, варенье, спирт и 300 штук пороха. После того, как моряки из ледокола высадились в город, началась эпидемия. Город был уничтожен ядерной бомбардировке, ковровой авиационной бомбардировке и эпидемией. Выживших нет. Ленинград. Население 4 миллиона 700 тысяч человек. Расположен в Ленинградской области. Он и является им административным центром. Располагается на юге убежище. Лот из тайника. Шампанское. Ледиоцит 34. Ир 190. Ножовка. И 5000 бензина. Большая часть населения была уничтожена эпидемией и добита ядерной и авиационной бомбардировкой. В гаражах на военной базе в центре города можно найти военный автомобиль-амфибию БАВ-485. Город связан с квестом в поисках истины. Выживших нет. Калинин, поныне Тверь. Вы сейчас будете писать гневные комментарии о том, что ты неправильно произносишь название, но нет. С 1931 по 90-е годы Тверь называлась Калинин. Ядерная война произошла в 1984 году в игре, а это значит, что Тверь должна называться Калинин, так что здесь недочет у авторов. Население 430 тысяч человек, расположен в Калининской области. Он и является еешним административным центром. По соседству располагается поселение выживших. Город связан с квестом в поисках истины. Выжившие из города и из Петрозаводска нашли пристанище у 2 серых 5-этажных панельных домов у реки. У них нет ни теплоснабжения, ни водопровода. Присутствует огород, на котором они выращивают картофель, капусту и морковь. В поселении нету ни теплоснабжения, ни водопровода. Главой поселения является Евгений, бывший агроном. В игре он никак не фигурируется. Из квестовых персонажей есть Светлана, местный доктор, а в прошлом и ученый. Сам город был подвергнут ядерной бомбардировкой. Выжившие есть. Москва. Население 8 миллионов 300 тысяч человек. Расположен в Московской области. Является столицей СССР и административным центром Московской области. Присутствует убежище. Этот город является самым большим в игре. Имеет уникальную иконку и почти полное фиксирование локаций. В центре города можно найти сломанный крас, а в старых версиях можно было найти танк Т-72. Связан с квестом в поисках истины, а также он фигурируется в квесте «Дорога домой». На Москву были отправлены ядерные бомбы малого заряда. Они были сбиты системой ПВО и образовали радиоактивную зону вокруг Москвы. Густонаселенный город был уничтожен эпидемией, авиационной бомбардировкой и пожарами. Лут в тайнике, виски, кубинская сигара, тушеное мясо, маузер К-96 и 10 патронов ТТ. Тула. Население 598 тысяч человек. Расположен в Тульской области. Он и является еешним административным центром. Имеется маленькое поселение выживших. Тула связана с квестом в поисках истины. Город был подвергнут ядерной бомбардировкой. Квесты связаны с поселением. Просьба матери и кузнечное дело. Поселение состоит из 20 человек. Они промышляют рыболовством и охотой. Почти все население – это женщины. Так как большая часть населения женщины, они выполняют и грубую мужскую работу. Брянск. Население 427 тысяч. Расположен и является административным центром Брянской области. Есть поселение выживших, но доступ к нему будет только после прохождения квеста «Незваные гости». Город был подвергнут ядерной бомбардировкой. Город связан с квестом в поисках истины. После выхода из этого поселения вас встречает охотник. Он-то и думает, что вы тот самый бандит из квеста «Незваные гости».
После его убивает радиоактивный волк. Главой поселения является Олег Яковлев. В поселении проживают беженцы из Брянска и окрестных территорий. Чуть больше 30 человек. Поселение очень маленькое и плохо защищено. 3 старых ружья на все поселение. Киев. Население 2 400 000 человек. Расположен в Киевской области, северной части Украинской Советской Социалистической Республики. Город является столицей УССР. Присутствует поселение, село Гореничи. Город был подвергнут ядерной бомбардировкой. С ним связан квест «В поисках истины». С поселением также связан квест «Скотобойня» и квест «Фотоальбом». Главой поселения является Гаврилов, но после его смерти кажется, что главой поселения станет Зайцев. Жители села промышляют охотой и отправляют экспедиции в разрушенный Киев. Также они выращивают овес и пшеницу. В городе проживает менее 30 человек, правда после квеста «Скотобойня» погибло 9 человек. Горький, ныне Нижний Новгород, население 1 300 000 человек. Расположен и является административным центром Горьковской области. Дополнительные локации отсутствуют. Город был подвергнут ядерной бомбардировкой. Город связан с квестом «Дорога домой». Именно в этом городе жил наш главный герой со своей семьей. Ниже Горького есть город Арзамас, в котором есть поселение выживших. Самого же города выживших нет. Ролик получился длинным. Всем спасибо за ваше потерянное время. Рассмотрите возможность подписки и оцените видеоролик. А на этом все. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и пока.